Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Костер, и с вами Серафима и Алекс. Здравствуйте. Мы собрались у нашего таинственного костра и будем сегодня рассуждать на тему поста, на тему принятия пищи и влиянию на духовный рост подвижника. Вот насколько это полезно, в какой степени это может быть не полезно. Серафима интересуется, полезно ли вкушать мясную пищу. Интересуетесь, Серафима? Да. Да? Расскажите, пожалуйста. А вы сами вкушаете мясную пищу? Нет, не вкушаю. Почему? Я отказалась больше 5 лет назад от мясной пищи в связи с состраданием к животным. Это хорошо. Сострадание животным – это хорошо. Я многие годы сам не употребляю ни мясную пищу, ни птицу. И все производное от этого я не употребляю. Там это исчисляется 30 лет и больше. Да? Достаточно большой срок. Прежде всего, нужно понять, что животное – это живой организм, который содержит в себе плоть, и тоже есть в нем душа. Пусть она не так совершенна, как человеческая, разумеется, но душа там тоже есть. И когда мы вкушаем, скажем, кусочек вкусного мяса, мы употребляем и частицы этой души, которые тоже запечатлены, запечатляются в его плоти. И это не может влиять положительно, поскольку допустим, человек, сыто поевший, да, хочет поспать. Почему? Потому что образ животного именно такой. Кошка наелась, пошла сразу спать легла. Поросенок. Тоже поел? Покушал, лег около корыта и отдыхает, наращивает, так сказать, нагуливает сало. И многие звери так, и хищники тоже так. И плюс к тому, животное претерпевает мученическую, как правило, смерть. Что его можно убить там без страдания, это тоже не очень убедительно. Убийство есть убийство. Душа его, какая бы она ни была, она переходит в мир усопших. И плоть его при переходе из жизни в смерть, в состояние там усопшего, оно и душа, и плоть, они впитывают в себя смертоносные эти частицы в связи с этим переходом. И человек, когда кушает мясную пищу, да, как бы части этого животного, он это поглощает. И они растворяются в нем, в человеке, эти частицы животного. Еще один важнейший аргумент – это то, что животное ведет дикий образ жизни животного. И человек постепенно, хочет он этого или не хочет, он постепенно принимает эти образы. И люди поступают часто не лучше, чем животные. Не лучше, если не сказать, что хуже. Плюс к тому
животный мир от этого очень страдает. Очень страдает животный мир. И весь животный мир предъявляет счет человеку. То есть потенциально животный мир настроен против человека. А это уже духовная брань. То есть когда каждое животное, которых там миллиарды, настроено против человека. Здесь это может вызывать и природные катаклизмы, потому что ничего не проходит бесследно. Вот. И вот это что касается животных. То же самое и птица. Птицы, млекопитающие. Вот. Более, что я бы сказал, допустим, что желательно, что можно есть и почему это менее болезненно, это рыба. Рыба, она не претерпевает такой мученической смерти, она засыпает. Она засыпает, и она находится, допустим, океаническая рыба, на больших глубинах, на отдалении от материков. Она не настолько в себе несет какие-то болезни. Наоборот, она действует очищающе на человека. Поскольку питаются многие рыбы и водорослями, и разными моллюсками, то есть это образ жизни ее менее вредный, даже, можно сказать, более полезный для человека. Животные же, если вы обратите внимание, часто очень болеют. Больные животные бывают, поражены болезнями. Если человек, посмотрите, какой уровень у человека. Человек весьма болен. Болен человек и духовно, и физически болен человек. Хотя он все время лечится, что-то он там делает, какие-то таблеточки там, вот это вот питается. Ни одна таблетка никогда не исцелит от болезни. Почему? Ну вот как вы думаете, почему таблетки не исцеляют? Люди едят таблетки, едят разные порошки, какие-то мази, там какие-то ставят себе препараты. Тем не менее, посмотришь, то хромой на улице идет, то перекошенный, то, так сказать, вот такой вот дышать не может. Вот в чем причина? Почему не помогают таблетки, не исцеляют? Ну, болезни – это прежде всего на духовном уровне, у души. Да, совершенно верно. Прежде всего болезнь – это болезнь души. Болезнь души, у человека болезнь души. И больна душа изначально, и как знак Божий человеку, что он болен, у него начинает болеть плоть. Показывается на плоти, он видит, что он нездоров. Вот. Что его путь, он идет, как сказать, не так, как Бог хочет. Вот. На это надо бы обратить внимание. И плюс к тому, если он еще поедает животную пищу, и животные больны, и человеку становится непосильно. Приплюсовываются, да, эти болезни? Да. И человек начинает искать пути исцеления, начинает обращаться через науку, через медицину. Ну, а знак у медицины, вы знаете, чаша и змей там. Это знак медицинское, вот это вот обозначение всей медицины. Это змея и чаша яда. Ну, какой змей что-нибудь когда-нибудь исцелит? Так же, как и дракон. Никаких драконов добрых нет, никаких змей добрых нет. Вот. Никаким ядом никогда человек не исцелится. Он, может быть, получит какое-то облегчение, может быть, он что-то, но какое имеет отношение змея и душа человека, сотворенная в лоне небесных родителей? Только вот исцеление там. Оттуда оно не сходит, как свет, и человек получает этот свет. Но для облегчения
получения этого света мы предлагаем как раз освящать пищу. То есть просить Небесную Мать, просить Небесного Отца, просить Христа, Сына Божьего, просить низвести свет, призывать Духа Святого, чтобы Он осветил трапезу. Вот. Это всегда полезно, поскольку просто вкушая, допустим, там хороший суп или там какое-то второе блюдо, вот, человек наполняет свою плоть. То есть он наелся, пошел, довольный, у него там силы прибавилось, он отдохнул, пока ел заодно тут, не напрягаясь, и он доволен. Но наполнилась ли душа? Получила ли душа свет? Нет. А если мы освящаем пищу, если мы призываем Пресвятую Деву или Небесного Отца или Сына, мы призываем небесных родителей, призываем небесный свет, он сходит, и душа получает свет. Она как бы... Получает пищу. Да, совершенно верно. Она получает пищу тоже. С этой пищей мы вкушаем освященную пищу, и напитывается сама душа светом. Причем при этом еще, во-первых, это таинство освящения пищи. Мы, когда уже просим сойти свет, он же не сходит там откуда-нибудь, там, прибежал там, и зашел. Он же сходит через молящегося. Вы молитесь, если просите, если с вами какие-то подвижники тоже призывают, через вас всходит свет. Вот. И при этом освящается и душа, и плоть. Это таинство освящения пищи. И вот надо желательно вот, быть к этому таинству причастным. То есть участвовать в нем, призывать и освящать обязательно пищу. Вот. Ну, конечно же, вот морская, что касается морепродуктов, то это приветствуется. Это очень сейчас актуально, поскольку море менее заражено, вот, и океанические воды, они дают нам возможность вот, чистой рыбы, чистых моллюсков. Это полезно. Да. Но освящать обязательно. Скажите, а питье какое вы рекомендуете? Ну, я в общем говорил про пищу. Ну, что касается воды, это, наверное, многим понятно, что современные источники городские, они, конечно же, тоже достаточно нечистые. Желательно, конечно, из родников, пить родниковую воду. И, опять же, я повторяюсь, через молитву просить: Пресвятая Дева, сойди, освети воды, низведи Духа Святого, Отец Небесный, благослови. Там, ну, я думаю, что каждый может, не обязательно по какому-то шаблону, каждый может вот, найти эти молитвы или от себя просить. Самое главное, это не слова, которые там будут вот по какому-то рецепту, там, как стихи там отбарабанил. Надо бояться такой молитвы, вот этой механической. Механическая молитва, вот эти вот рамки. Вот такой-то святой молился и сходил свет. Ну да, он молился. Но он был в Духе Святом, этот святой. И по этой молитве сходило. Но вы, если будете повторять ее, просто считая, что если это молитва там Серафима Саровского, то значит сойдет свет. Это не совсем так. Свет хочет сходить, и Бог хочет низводить свет через сердце молящегося. Вот. Как вы откроете сердце к Богу. Можно и молитвой святого молиться, в этом нет вреда, точно нет, но вот будет ли польза, вот важно открытым сердцем просить. Вот. То есть искренне просить, вот как ребенок просит у мамы конфетку. Он просит, она не дает, он просит, но в конце концов она говорит: на тебе 2 конфеты, только больше хватит уже просить. Вот так мы просим, низведи свет, сойди, Дух Святой. Вот. Очень важна искренность. В вере не должно быть рационализма. Я напомню, что рационализм – это один из даров дьявола, через который он воздействует на мир и
губит мир. Многие цивилизации погибли именно от развития материализма и рационализма. Вот шли путем умственного развития, вот такие головы у них выросли, вот, а сердечко там меньше копеечки. И эти цивилизации вот сейчас атакуют Землю, стараются перевести и нас туда, открывают нам разные тайны, там, ядерное оружие. Это ж не Бог открыл, я вас умоляю. Бог не будет открывать такие жуткие бомбы, от которых может и Земля в пыль превратиться. С какой целью он будет это делать? И это открывают князь тьмы через своих адептов, которых он когда-то также вот перевел на низшие ступени туда. Эти летающие тарелки – это низшая ступень. У них нет духовного сердца, нет любви. Они полностью рациональны. Вот, рациональны. И они атакуют и желают, если бы Бог не заступался, если бы Пресвятая Дева их там не выводила там на чистую воду, не атаковала бы их, ангелы бы их не отгоняли, они бы давно уже помогли бы нам убивать друг друга, и все. И Земля бы где-нибудь уже в астральную превратилась, погибшую. Вот Луна, это же тоже погубленная ими планета. Погубленная ими планета. Когда-то она была населена. Вот что касается питья. Пейте освященную воду. Пейте только чистую освященную воду. Потому что Небесная наша Мать, она пречистая. Пречистая Дева Мария. И что еще хотел бы посоветовать? Вот, это девственность. Девство. Дева Мария, девство. Это важная составляющая жизни человека. Поскольку враг, он вводит душу в искушение и не ограничивается каким-то одним действием. Вот он потерял человек девство, да? Ну, он считает, что это обычное дело, там, что он не женат, нет детей, и вступает в близость совсем не для детей, а для удовольствия. Ну, вроде бы все хорошо с медицинской точки зрения, но посмотрите, к чему это приводит в некоторых странах уже сейчас. Однополые браки. Это же не девство, что это такое? Это вот начиналось с простого, с вседозволенности. Сейчас места есть, где процветает педофилия, там дети там уже служат как мужчины и женщины, маленькие дети. То есть это падение. Это падение, которое... Нравственности. Ну, не только нравственности, это и просто адские сферы. Вот любое извращение, оно, особенно вот, допустим, мужеложество, да, это напрямую шаг в ад, в адские сферы. То есть, ну, я это образно говорю. На самом деле, это тяжелые сферы, тяжелейшие. Это преступление пред Богом. Даже в обычном понимании близости, да, мужчины и женщины, в обычном понимании, как бы сказать, традиционный там секс, как это сейчас модно говорить, он, ну, не имеет таких последствий, как вот извращенный секс. Чистота ведь не только пейте чистую воду, там, пейте чистую воду, но это не только... Другой подумает, ага, ну теперь я буду пить чистую воду, а буду заниматься чем хочу. Но человек должен комплексно бороться с недостатками. Прежде всего, это чистота мыслей. Ну, как сказать прежде всего? Я бы не ставил бы тут что-то выше, что-то ниже. С мыслями, да, с помыслами тоже борьба определенная, потому что мало ли что-то внушается. Я подумал и взял и сделал. Почему ты сделал? Потому что я так подумал. Ну, надо понимать, что мысли, они
не приходят сами по себе. Ученые доказывают, что там что-то где-то, куда-то какая-то клеточка пошла, куда-то там, и все, и мысль родилась. Но нам внушает, много чего вот внушается. Могут ангелы внушать, не делать, а черный ангел будет внушать делать. Вот. Нужно желательно разбираться в этом. Вот как мы говорили, от кого откровение? От кого? Понимать. Понимать. Помнить, что Бог – это доброта, Отец Небесный. Небесная Мать – это любовь. Надо помнить об этом. Любовь – это не секс, никакой у Бога нет никакого секса, и понимания секса у него нет этого. Вот. Плодитесь и размножайтесь – это для Кнороза придумано, а не для человека. Плодитесь и размножайтесь. Это сказано не божественным, не Богом. Или Богом, который к Богу отношения не имеет. Вот так можно сказать. Таким Богом. Плодитесь, размножайтесь. Бог, Христос говорил, возлюбите. Он же не говорил, вот он пришел, когда 2000 лет назад, он же говорил, возлюбите ближнего своего. Возлюбите моей любовью. Вот. И ничего там не было, плодитесь и размножайтесь совсем. А у Бога любовь чистая и непорочная. И его любовь – это Пресвятая Дева. Вот она. Чистая, непорочная Дева – это любовь Бога. Вот нужно с ней заключать завет с Пресвятой Девой и постигать ее любовь. Вот, чтобы потом возлюбить ближнего этой любовью. То есть через себя пропустить ее любовь на ближнего, и он оденется в другие совсем одежды. То есть вот эта сфера, которая часто сопровождает людей, с которыми мы встречаемся, и нам с ними тяжело становится. Или, как говорят, плохо мне что-то, с ним плохо. Вот он поменяет, этот человек поменяет эту сферу, он примет свет, и с Божьим человеком всегда легко и хорошо. Хороший вечер у костра у нас получился. Ну, наш костер в тумане светит. Мы с Серафимой готовы беседовать, открывать более интересные темы, если они вот, придут к нам как вопросы, мы готовы. Раскрывать. Да. Всего хорошего. Ждем ваших вопросов. До новых встреч. Лайков и подписок.